в програмі Харків Лайф Олег Дробот, начальник реєстраційної служби Харківського міського управління юстиції. Нагадаємо, що основними напрямками діяльності кордож реєстру є реалізація державного політики у сферах державної реєстрації актів цивільного стану, державної реєстрації речових прав на нерухове майно, державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, реєстрація об'єднань громадян, інших громадських формувань, друкованих засобів масової інформації та інформаційних агентств як суб'єктів інформаційної діяльності. Все правильно. Добрый, день, да. Добрый вечер. Спасибо, что приняли наше запрошение. Начнем с последнего, ну, можно сказать, нововедения. Регистрационная служба спростила процедуру регистрации квартир жиловых кооперативов и ОСББ. С чем связано такое решение? Какая сейчас процедура? Начать нужно с того, что такое, по сути, собственность, которая была создана в результате деятельности кооперативов. Это, к примеру, жилищные дома, которые строились десятилетия назад по схеме кооперативного строительства, и большая часть квартир в данных домах на сегодняшний день не зарегистрирована. Собственники не имеют документов подтверждающих право собственности. Такая ситуация до 90-х годов была урегулирована на уровне законодательства, и будучи членом кооператива, собственник по сути, имел на руках необходимый пакет документов. С 90-х годов, когда начали появляться законодательные акты про собственность, появились порядки регистрации недвижимости, потребовалась необходимость в регистрации именно права собственности и внесения в реестр данных о собственнике. Эта процедура действует уже больше 20 лет, но все равно не все собственники получили данные документы. Почему государство уделяет этому особое внимание? В связи с тем, что эта собственность не оформлена, очень привлекательно это ситуация для мошенников. Именно для этого перечень документов и процедура, она достаточно сложная. И заключается она в том, что при регистрации мы делим ответственность между заявителем, председателем кооператива и регистратором. Именно в совокупности эти факторы позволяют нам гарантировать гражданам их права на их собственность. Что же касается процедуры, в чем же заключается ее упрощение? Так, к примеру, порядок э, регистрации, который действует с 1 января 2014 года для регистрации кооперативной квартиры, содержит следующий перечень документов: это заявление от э, собственника, это оплата государственной пошлины в размере 112 гривен. В случае, если заявитель освобожден от его платы, то такая квитанция не требуется. Это оплата за получение вытяга, лечения по-русски из реестра в размере 120 гривен. Тут льгот законодательство не содержит. Дальше идет перечень документов, которые уже непосредственно касаются квартиры. В обязательном порядке предоставляется технический паспорт на квартиру. Он изготавливается бюро технической инвентаризации и содержит ту техническую характеристику квартиры, которая потом вносится в реестр. Следующим документом является подтверждение за подписью председателя и печатью кооператива о том, что член кооператива полностью внес свой пай за кооперативную квартиру и ему принадлежит квартира такая-то. Закон также содержит такой документ, как присвоение квартире адреса. Этот пункт порядка и закона в этом году породил немало слухов, немало ситуаций. И упрощение со стороны УК Реестра заключается в том, что такая справка может выдаваться председателям кооператива. Ранее предусматривалось, что такая справка выдается либо органам местного самоуправления, либо другим уполномоченным органам. Сейчас член кооператива идет к председателю и за подписью председателя получает справку о том, что он проживает в такой-то квартире, и квартира находится по такому-то адресу. Также обязательным является документ о том, что дом в свое время был официально введен в эксплуатацию. Эти документы есть у каждого кооператива, потому что иначе бы жильцов просто бы не поселили данный дом. Желательным, но не обязательным является документ о том, что земельный участок, на котором находится дом, где строился этот кооператив, кооперативный дом выделялся под нужды строительства данного кооператива. И также в порядок содержит такой документ, как утвержденный общим собранием членов кооператива список членов кооператива, по сути список всех жильцов. У нас было много встреч с кооперативами и на личных приемах, где председатели кооперативов э, говорили о том, что это персональные данные, им бы не хотелось по каждому жильцу каждому жильцу предоставлять такую информацию. Укрэнергсервисер пошел на встречу и предложил альтернативу делать извлечение из списка, то есть есть конкретный заявитель, есть конкретная квартира, делается просто извлечение из данного списка, заверяется подписью э, председателя кооператива и печатью кооператива. Вот этот пакет документов подается в регистрационную службу по месту нахождения имущества и в течение 14 дней получается регистрация на кооперативную квартиру. То же самое касается кооперативных гаражей. Угу. Еще одно нововведение, ну, точнее, не, то, что но недавно, недавнее, 8 липня 2013 года произошло подписание меморандума, нас, я знаю, про взаимное співробітництво Кордешиестру, Державной регистрационной службы правильно Украины и Державным предприятием Укрпошта. Что выиграет гражданин Від цього с пивробит меморандум и, власне, что выиграет реєстраційна служба? Это очень правильный современный ход, который направлен на дальнейшую открытость граждан административных услуг, которые оказывает регистрационная служба, государственная регистрационная служба Украины. Так наш председатель, наш глава Ворона Дмитрий Николаевич вместе с уполномоченным представителем Укрпочты действительно подписали вышеуказанный меморандум, который предполагает, что в ближайшее время через все отделения, их больше 14 тысяч, через все отделения Укрпочты заявитель, который обращается за административной услугой в регистрационную службу, сможет подать документы через почту. А также планируется внедрение услуги, получение готовых документов также на дом. Немаловажным является то, что данная услуга не будет платной. Я имею в виду сейчас услугу подачу через почту соответствующих документов. Нужно будет лишь оплатить стоимость почтовой пересылки и все необходимые платежи, которые сейчас нужно оплатить при обращении в регистрационную службу. А, и что означает, что навантажение на работников регистрационной службу уменьшится в этом ну, при... э, случае? Это да, сама нагрузка по рассмотрению документов, угу. она не уменьшится, потому что регистраторы по-прежнему будут рассматривать данные документы. Но, безусловно, те сотрудники, которые находятся на личном приеме документов, нагрузка на них упадет. Более того, это позволит гражданину в любое удобное для него время через почту обратиться в службу, а не обращаться напрямую в службу по месту нахождения. Вы знаете, может вы... вы... выникнуть побоевание, что, возможно, документы не дойдут, або дойдут не в том складе, в якому они были. Ну не зря у нас в Украине действует национальный почтовый mm -hmm. оператор, государственное предприятие, которое гарантирует гражданам э, и mm -hmm. время доставки и, по сути, саму доставку. И случаев, чтобы что-то не доходило, но я лично в практике не встречал. Если мы перейдемо до э... А між іншим, важливе питання, чи збираєтесь ви реалізовувати послугу електронного запису на прийом, це якщо ми говоримо про реєстрацію актів цивільного стану. Така, така реєстрація вже є, якщо ми оформлюємо нерухомість, правильно реєструємо. Так, да, зараз у нас действует і запис на прийом документів, що касается реєстрації будь-який заявник, гражданин може в будь-яке для бути вибрати час і дату прийти і подати документи без дополнительного очікування. В регистрационной службе города Харькова функционирует запись на прием, на подачу документов в ЗАГСы, городские, в Центральный ЗАГС и в районы. Но следует отметить, что выбрав дату и время подачи документов, заявители... Лишь подают документы в указанное время. Впоследствии все церемонии, к примеру, бракосочетания, назначаются отдельно, выбирается отдельная дата, и уже к намеченной дате заявители приходят для проведения данной церемонии, чтобы наши гра Например, граждане, наши зрители понимали, что дата, которая получается через интернет, это лишь дата подачи документов. Що ми вже говоримо про саме порядок ведення державного реєстру актів цивільного стану. Яка у вас на даній наразі є статистика стосовно розлучення, шлюбів, якщо у вас є така інформація? Да, завісно. статистику, безумовно, цей ефір ми підготували, вона угу. у нас за вже 7 повних угу. місяців. Вільше, ніж півріччя. Так, угу. да, і в цьому году за 7 місяців ми зарегістрували по всьому городу Харкова 4147 браків. Угу. Хотів би відділально сказати по рожденням 6700. 788 ребенков мы тоже зарегистрировали. Ну, Тут это году. тенденция на сближение в если сравнивать а, Тенденцию раком, або... можно связывать и рассматривать только в рамках года календарного, uh -huh. потому что в рамках полугодия она uh -huh. может немножечко играть. Uh -huh. Зараз, где реконструкция пала... фасаду Палацу Дружини на Сумский? Що саме буде реконструйовано, які терміни називають, коли ви очікуєте того моменту, коли всі роботи будуть завершені? Для служби це знакове збиття. Угу. Чому? Тому що міський э, відділ ЗАГСа, регистрационной службы города Харькова находится в старинном памятнике архитектуры, которому, между прочим, в 2013 году исполняется 100 лет с момента mm угу. строительства. И также еще одной замечательной датой является то, что 50 лет назад, в 1963 году, именно в этом помещении был открыт дворец бракосочетания. То есть у нас две круглых даты. Ну и, конечно же, к дню города при поддержке Харьковского городского совета запланирована реставрация фасада. Данное здание, надо отметить, находится в собственности территориальной громады города Харькова как памятник архитектуры. Также планируется комплексное благоустройство территории с расширением территории перед дворцом, с благоустройством и укладкой плитки, облицовкой цоколей и как я уже сказал, реставрации фасада. И что приятно, запроектировали восстановление тех львов, которые изначально угу, перед из этим зданием это. находились. Угу. Не те, которые сейчас там находятся и были до 2013 года, а именно вот те, которые с 1913 года угу. находились в полный размер, полную величину. По фотографиям их сейчас восстанавливают. А когда это будет термин? До Дня Места можно? К Дню Города, угу. к 23 августа, планируется э, открытие уже реставрированного Дворца Бракосочетания. Само благоустройство и территории, прилегающие к Дворцу Бракосочетания, закончится к концу года. Угу. Яким на сьогодні ще одна таке можливо не знаю наскільки Це актуальне питання запитав вас пізніше, яким є порядок державної реєстрації зміни імені або по батькові, або прізвища, якщо це не пов'язано звісно зі шлюбом. Взагалі, яким є порядок і наскільки часто харків'яни користуються такою можливістю? Що ви можете сказати? Надміті, що Харківщині користуються даною адміністративною слугою, але государство уділяють пристальное внимание данному виду регистрации, потому что смена имени влечет за собой необратимые процессы, потому что мы используем свое имя, а согласно закону, имя включает в себя и имя, как мы привыкли, фамилию и отчество. Uh -huh. Меняя имя, ты меняешь, по сути, себя во всех своих гражданских правоотношениях. Договора, оплата за коммунальные uh -huh. услуги, ну это те Абсолютно даже элементарные акции. бытовые примеры, uh -huh. которые можно привести. Кредиты в банке, права водительские удостоверения, собственность mm -hmm. на автомобиль, на квартиру. И это тянет много за собой вопросов. В этом году в наше отделение регистрационной службы по городу Харьков обратилось 268 человек за сменой mm -hmm. имени, за получением данной административной услуги. Она достаточно непростая для того, чтобы... Ее подать гражданину должно исполниться 16 лет. Ну, так, Если э, есть желание гражданина, которому исполнилось 14 лет, обратиться mm -hmm. за данной услугой, то нужно получить обязательное согласие родителей, опекунов, либо попечителей. Пакет документов, э, он не маленький. Нужно подать заявление, нужно подать свидетельство о рождении, нужно подать свидетельство о браке, нужно подать свидетельство о разводе, если mm -hmm. такого имеется. Нужно подать документы о том, что есть рожденные дети. В общем, нужно собрать весь пакет документов, который впоследствии также будет изменен в связи со сменой имени. Ну, к примеру, если у меня есть ребенок, я хочу поменять имя, то у моего ребенка изменится отчество. Mm -hmm. Если я хочу поменять фамилию, то, возможно, моя жена тоже захочет это сделать. Также к пакету документов нужно приложить документ, подтверждающий оплату государственной пошлины. За первичную смену имени государство берет 5 гривен 10 копеек, за вторичную 51 гривну. И нужно приложить фотографию. А сколько это, целом, эта процедура может Закон отводит срок нам для рассмотрения данного заявления 3 месяца. Угу. Не случайно, потому что эта процедура непростая и нужно учесть все вопросы, связанные со сменой имени. Потому mm -hmm. что, конечно, и недоброжелательные элементы стараются этой возможностью воспользоваться. Для того, чтобы пресечь все эти... вы это на увазе? Ну, можно поменять имя, когда ты взял кредит в банке, mm -hmm. для того, чтобы его не платить. Это самый элементарный mm -hmm. вот способ. Для того, чтобы все это проверить, как раз и дается такой большой срок. А особо мая давать какую-то мотивацию, с приводу чего она взагали хочет заменить? Нет, это ее волеизъявление, и mm -hmm. ее желание и право по закону обратиться в любой момент, не mm -hmm. объясняя причины. Еще один напрямок вашей работы – это легализация и регистрация организаций, политических партий, какую есть статистика на сегодня. Сегодня, за 7 месяцев 2013 года, мы зарегистрировали 119 общественных объединений. Угу. Это не маленькое количество, особенно учитывая всю украинскую статистику. Это связано с тем, что Харьков исторически является юридическим городом, и общественное движение в нашем городе оно всегда было угу. активным. Ну, просто є дані, що за перше півріччя нинішнього року в Україні зареєстрована була 881 організація. Загалом це близько 40 тисяч. І найчастіше в Україні в Україні це дані з України, реєструється громадська організація фізкультурно-спортивної спрямованості, на другому місці громадська організація професійного спрямування, далі об'єднання ветеранів та інвалідів, молодіжні і правозахисні громадські організації. Это тенденция вообще по Украине, Чем можем говорить, что она схожа и на тенденцию, которая есть в Харькове? Она очень похожа на тенденцию, которая есть в Харькове, что касается спортивного движения. Ну так, то, что это не первое место. Надо учитывать, что в 2015 году Харьков является одним из городов, которые принимают Евробаскет угу. 2015. Для Украины это знаковое событие. Это породило вспышку активности регистрации общественных организаций, и юридических лиц этой направленности, что касается правозащитных и юридических направлений. Адже повторюсь, Харків являється юридичним mm -hmm. где де очень большое количество і да, студентів і правозащитників. Mm -hmm. Поэтому ця тенденція повністю в Харкові соответствует всей украинской тенденції. На є процедура реєстрації громадської організації складною, які для цього потрібні документи, скільки це замає часу? Постоянно дана процедура упрощається. із mm -hmm. передачі даних повному чи регістрації служби України. Она в том числе упростилась. Сейчас э, общественное объединение можно зарегистрировать э, двумя путями: либо путем э, регистрации, либо путем э, уведомления о создании данной организации. Отличается они... Да, mm -hmm. они тем, что в первом случае идет создание юридического mm -hmm. лица и действует эта э, организация на основании устава своего. Во втором случае устав не подписывается, и статус юридического лица не присваивается. Ну, соответственно, организация не может открыть счет в банке, но не всем это нужно. Что касается и первого, и второго случая, то обязательным условием является э, то, что заявители, угу. члены этой организации, учредители данной организации должны в течение 60 дней с момента первого заседания и принятия решения об организации э, сообщить в уполномоченный орган, сообщить нам о том, что э, такая организация создана. По прошествию этого срока нужно опять со собирать собрание, если в 60-дневный срок документы нам не были поданы. Пакет документов, он несложный, э, подается заявление, э, подписи на нем удостоверяются нотариально. В первом случае прилагается два экземпляра устава, uh -huh. они не подписываются, просто прилагаются, потом они заверяются подписью руководителя регистрационной службы и печатью службы. Также прилагается протокол о создании данной организации и сведения о э, э, руководящих органах в их составе. Угу. У нас реестр роматики объединений находится в вольном доступе, насколько я знаю, правильно? На сегодняшний день он находится в свободном доступе, так же как и реестр регистрации юридических лиц, физических угу. лиц. То ты там можно всю информацию про, про грамматик, правильно, и статус и МБ статус и особенность. Да, конечно. Например, при угу. э, желании открыть и зарегистрировать новое общественное объединение, советую уточнить, есть ли соответствующее название, чтобы угу. не повторяться, потому что при повторении названия регистрация невозможна. Угу. Зворотній зв'язок. Ви ми неодноразово з вами зустрічались в наших програмах, і ви говорили про те, що ви робите все можливе для того, щоб ваші послуги, послуги реєстраційної служби були якісними і доступними для всіх громадян. Скільки це така інформаційна, достатньо ну, складна робота? Ви ви приймаєте всі зауваження, запитання, пропозиції, на що називається зворотній зв'язок, і за телефоном, і за, в інтернеті. Що вам пишуть найчастіше, якщо проаналізувати всі звернення, на що скажеться можливо. Что касается обратной связи, следует отметить, что подать документы на регистрацию недвижимости также можно в любое удобное для заявителя время, записавшись на прием через сайт главного управления юстиции, выбрав дату и время, удобное для заявителя. Одним из элементов обратной связи у нас также по-прежнему является телефон горячей линии, который можно узнать на сайте Главного управления юстиции в Харьковской области. Активным Элементом обратной связи сейчас является скайп-консультация, которую мы внедрили несколько месяцев назад под логином реестра.к, где можно задать любой интересующий вопрос и получить на него комплексный ответ. И следует отметить, не забывать о том, что функционирует страничка в сети Facebook, где также можно обратиться к регистрационной службе с интересующим вопросом, высказать какие-то пожелания, замечания к нашей работе. Давайте Последний... спочатку про звернення, что мы наичастіше запитываются. Можливо, у вас есть тенденции? Там, спочатку, там, с 1 липня были такие звернення, тепер. Тенденции они угу. очевидны. Значит, создав такой хороший инструментарий разновекторный, который сегодня действует у нас, граждане получили возможность любым способом получать информацию, которая им нужна. Очень часто задаваем вопрос: это график работы службы, угу. в какое отделение обратиться, по какому вопросу, какой пакет документов подать. Также в последнее время часто является обращение о ходе рассмотрения заявления. Угу. На каком на какой стадии находится рассмотрение моего заявления? И тут следует отметить, что давно функционирует на сайте государственной регистрационной службы возможность проверить в каком состоянии находится это заявление путем введения номера этого заявления, даты его регистрации. Вот в принципе и все тенденции. То есть абсолютно понятные. Угу. Записаться на прием, к примеру, тоже mm -hmm. один из самых частых задаваемых вопросов. что организационные такие Организационные вопросы, да. Mm -hmm. Как быть, куда идти, когда идти, на что, что подавать. сейчас что скажете? Жалуются всегда граждане на те моменты, когда они получают отрицательные решения, mm -hmm. не вдаваясь в подробности. Но каждый случай он индивидуален, и всегда нужно понимать, что где-то заявление было неправильно mm -hmm. оформлено, где-то какого-то документа не хватало, где-то оснований регистрировать права не было. Поэтому я не называю это жалобой, я называю это рабочим процессом. Угу. Мы стараемся каждому заявителю, в данном случае, уделить время, помочь ему разобраться в ситуации и указать на те моменты, которые были э, ну, неправильно, по сути, там, либо заполнены, либо поданы. А какой процент? Звернений, которые были неправильно заполнены, Ну, какие ну, если у вас заняты. Статистика за весь год говорит о том, что где-то примерно 15% угу. идет э, отрицательных э, решений. Угу. Для нас эта статистика э, больше, чем положительная, потому что 85% это положительное mm -hmm. решение. Из тех 15% э, отрицательных решений уже большая часть повторно подала документы mm -hmm. после соответствующего исправления, либо записи на личный прием, э, либо дополнительной консультации, и они уже получили положительное решение. Mm -hmm. yeah. От ваша співпраця з громадськими організаціями у плані незалежними громадськими організаціями, які моніторюють діяльність реєстраційної служби. взагалі, Це чия була ініціатива громадських організацій? Вони самі визвалися вам допомогти оцінку вашего? Ви представили перед собою задачу іще до первого 13 13-го року постійно отримувати качество представлення адміністративних угу. услуг. По сути, тогда мы взяли курс на это направление. Инициатива исходила от регистрационной службы. Но эта инициатива была встречена на ура представителями общественности, которые тоже имели инициативу повышать качество уже со стороны граждан этой административной службы, Поэтому надо говорить о том, что это взаимная инициатива. И сегодня, по прошествии уже нескольких месяцев функционирования в регистрационной службе города Харькова данных общественных наблюдателей, я могу сказать, что эта инициатива была однозначно успешной. Они мониторят вашу деятельность, я понимаю. Какие их выставки? Они уже вам сказали, что они пометили, какие-то, может, доли, над которыми Да, я вам открою секрет о том, что примерно... Раз в неделю мы встречаемся с общественными наблюдателями угу. и обсуждаем те моменты, которые были ими зафиксированы. То есть это не выглядит таким образом, что мы встретились, к примеру, раз, раз в два месяца, и они нам поставили вердикт, служба работает хорошо или служба и работает плохо. это но ты не меньше что да. там каждый их, их задача каждую неделю, каждый день указывать на какие-то нюансы угу. и предлагать э, внедрять какие-то моменты, которые будут только улучшать представление данной административной Что бы вам запропоновали? знаете, что самым э, действенным является в данной работе mm -hmm. это анализ работы каждого отдельно взятого регистратора, отдельно mm -hmm. взятого сотрудника, потому что, к примеру, на консультациях у нас работает э, практически весь персональный состав, у них mm -hmm. есть график, для mm -hmm. того чтобы они постоянно контактировали с людьми, постоянно обновляли свою законодательную базу и получали такие навыки. Так вот по каждому из них общественный наблюдатель может сказать, как он себя вел с э, гражданином. Как он отвечал на вопросы? Uh -huh. Был ли этот ответ полным? Устроил ли он гражданина? Uh -huh. У нас остается 4 хвилины Якими на сегодня есть приоритетные направления работы для регистрационной службы и для вас, как до начальника регистрационной службы Арктического московского управления институтом. Приоритетным направлением моей работы и нашей работы вчера, сегодня и завтра будет увеличение открытости, прозрачности работы службы, упрощение данных процедур для наших граждан. Uh -huh. Приоритет, который ставит перед нами регистрационная служба Украины, это в 1 января войти готовыми к оказанию данных услуг в течение 5 дней. Сегодня регистрация проводится по общему правилу в течение 14 рабочих дней. С 1 января 2014 года она должна будет проводиться за 5. И, безусловно, мы уже сейчас, в июле, в августе месяце должны об этом задумываться и к этому готовиться. Но я вам хочу сказать, что этот процесс нам уже понятен, и мы войдем в 1 января уже 2014 года с полной уверенностью в том, что мы будем соблюдать и пятидневный срок. Ну, есть то -то, то вы уважаете еще церальный пятидневный термин? Нет, я считаю, что это правильная тенденция угу. по улучшению качества предстояния административной службы. Одно дело ожидать 14 рабочих дней, одно дело Ускорить цю процедуру в три рази. Для того, щоб громадянам було зручніше, Дюк, дуже дякую за участь в нашій програмі. Нагадую, що сьогодні гостем програми Харків Ле був Олег Дробот, начальник реєстраційної служби Харківської міської правлів стації. До зустрічі! Це була програма Харків Лай. До себе.